Сегодняшняя презентация, да, как вы видите сейчас на слайде, она соотносится со вчерашней нашей поездкой. Надеюсь, все внимательно рассматривали, как строители производили свои работы в то время. То есть мы затронем как и историю мира, так и историю Казахстана. Первый слайд – это абразивы в контексте истории Казахстана. И сразу же вопрос в зал. Как производили резку металла в Казахстане во времена Великого Шелкового пути? В то время это было зубило и молоток. Сейчас, да, когда мы производим резку металла, летят искры, диск плавно входит в металл, да, но в то время сначала раскаляли прутья, клали их на ковальню и при помощи зубила и молота резали металл. И для этого требовалось недюжинное мастерство, чтобы потом конкретно знать, какого размера тебе нужен прут, чтобы ты знал, какого, потому что ты должен понимать последующие размеры изделия. То есть это могли быть какие-то ювелирные изделия, какое-то оружейное дело. Но сегодня наше предложение, да, на этот год – это отрезные диски по металлу. Как разобраться в характеристиках, да, где что там написано, что это значит? Центральная часть, металлическая втулка, там указан срок годности и номер партии. Также справа вы можете видеть тип круга, его характеристики, и его состав, и его размеры. То есть сегодня наше, скажем так, современное предложение по резке металла – это наши диски. Мы активно предлагали отрезные диски мастерам в подарок на мероприятиях, которые проходили в этом году. В этом году мы поучаствовали более чем в 15 мероприятиях. Ни одного отрицательного отзыва мы не получили по этим дискам. И продолжим про абразивы в контексте истории Казахстана. Как происходила шлифовка различного рода материалов. Слева вы видите стеллу. Здесь, в Казахстане, этой стелле около 1000-1300 лет. Это лицо мужчины с головным убором. Насколько тонкой должна была быть произведена работа, и еще в то время, чтобы камень, который стоял на улице под проливными дождями, да, зимами, то есть под воздействием воды, а как известно, вода камень точит, что до наших времен мы даже какие-то черты лица можем различить. А справа мы видим керамику. Эта керамика была найдена в городе Отрар. И здесь как шлифовка соотносится с керамической посудой. Перед тем, как, скажем так, глазурировать эту керамику, ее необходимо было зашлифовать. Как вы думаете, в то время при помощи чего производилась шлифовка? Керамики, камня, металлов. Во времена Шелкового пути, да, использовали кварц, в основном это речной песок. Мрамор приезжал к нам из Ирана по Великому Шелковому пути, но еще в то время был такой материал, его называли иранский наждак. Никто не знает. Корунд – один из самых твердых минералов, ныне известных нам. То есть при помощи корунда это производилась тоже работа. Наше предложение, которое мы тоже ввели в 2025 году, это шлифовальные круги, которые мы также предлагали активно мастерам на различного рода мероприятиях, включая слет мастеров. Каких-то негативных отзывов мы тоже не услышали. Обычно нам чаще всего звонят, спрашивают, где его можно найти. По сути, да, металлическая втулка также это срок годности, номер партии, размеры указаны на диске слева, справа это состав, характеристики, тип круга, назначение круга. Продолжим наш экскурс в историю. Гидроизоляция в контексте истории Казахстана. Вчера вы видели оба этих места, да, это мавзолей Ходжа Ахмета Яссауи и баня, которая находится на территории этого мавзолея, хамам. Каким образом достигалась гидроизоляция различного рода оснований в то время? Брали глину, известь, золу и органику. Органикой мог быть войлок, шерсть, солома, даже какая-то мелкая стружка саксаула могла быть. Органика добавляла дополнительную адгезию и трещиностойкость. Зола с водой, песок там тоже был, он был как наполнитель, но известь с водой вступала в реакцию химическую, процесс карбонизации называется, и этот материал становился прочным. Но как они это делали? Они обмазывали такого рода гидроизоляцию не только под плиткой, но и на саму плитку сверху. Но это про хамам мы говорим, да? А если мы поговорим с вами про Ходжа Ахмета Яссауи, почему он выполнен из камня, из кирпича керамического? Вот смотрите, вы вчера были там.
Практически все там построено из самана, и даже в Отераре. Но какие-то элементы, даже врата в сам Отерар, да, они сделаны из керамического кирпича. В чем сила керамического кирпича в сравнении с саманной постройкой? Прочность и долговечность. Как построен был Ходжа Ахмед Ясауи мавзолей, да? Он был скорее перестроен, возведен более крупный мавзолей на месте старого. Это когда Тимур победил хана Тохтамыша, он не только из религиозных побуждений, да, это сделал, еще была цель увековечить победу над Золотой Ордой. И задача была построить мавзолей на века вперед. Поэтому использовался кирпич. Также мастера, которые приезжали на Ходжа Ахмед Ясауи строительство, они оставались там жить целыми семьями. И самый интересный момент, здесь чуть-чуть про плиточку, такую вставочку скажу. Как вы думаете, портал входной в любого рода мавзолей, особенно в Бухаре красивый мавзолей, сколько лет длилась эта работа? Десятилетиями. То есть мастера-плиточники, они обычно работали в одиночку, то есть это очень искусное мастерство было, да? Очень много опыта нужно было. И они могли потратить полжизни, а то и всю жизнь на строительство одного портала. И очень часто они вплетали, ну, скажем так, разного рода отсылки к себе. В Бухаре там суры из вязи написаны. И очень тонко, когда ты близко уже смотришь на эту вязь, можно прочесть еще, что данная работа была сделана бедным, но искусным мастером Али. В то время они такого рода подписи оставляли, прятали их. Но вернемся к Ходжа Ахмед Ясауи. Как вы думаете, почему сам мавзолей имеет большое значение на самом деле, да? Но выглядит скромнее, чем мавзолеи, допустим, построенные в Узбекистане? В чем причина? Мастера, которые производили работы, они говорили, что мы строим этот мавзолей во имя Аллаха, но мы не можем позволить себе сделать это так, чтобы казалось, что это лучше, чем может сделать Аллах. Поэтому скромность заложена не только величие, но и скромность самих мастеров в этот мавзолей. Но вернемся немножко к нашей презентации. Это наша первая новинка, которая относится к системе плиточных работ. Да? Это гидроизоляционная лента. Это первый шаг. То есть мы намерены в будущем ввести всю плиточную систему Титан Силтеп Т1. То есть это лента гидроизоляционная для стыков, углов. Она сделана на основе сетчатого полиэстера, а гидроизоляционная средняя часть – это термопластичный эластомер. Ну, перейдем дальше. Крепеж в контексте истории Казахстана. Здесь мы видим входные врата в Ходжа Ахмед Ясауи справа. И слева, кто помнит, где это было? Отерар, правильно. Сейчас мы поговорим про крепеж в том плане, как все клеили. Во время Тимура, известно, в эту эпоху очень сильно заглублялись фундаменты. Именно поэтому им еще и гидроизоляция нужна была. Почему? Если мы посмотрим на исторические отсылки, здесь был цветущий сад, росли деревья, был другой климат. И были довольно высокие грунтовые воды в том числе. Поэтому очень сильно заглубляли фундаменты. Но как производили кладку? При помощи чего? Использовали смолу, известь и песок. То есть 3 материала: смола, известь, ну и в виде песка у нас кусочек кварца. При добавлении воды. Почему смола? Потому что если мы возьмем гидроизоляцию, да, и фундамент, и когда у тебя грунтовые воды, если ты сделаешь что-то без материала, который стоит к воде, это долго не проживет. А как, допустим, производили работы с приклеиванием, допустим, декоративных элементов? Почему они многие до сих пор стоят как плитка? Смола, известь и жир. Смола, зола и жир, прошу прощения. Но сегодня мы хотим представить вам Химанкер. Да, это новинка тоже этого года. Химанкер немножко другой. Химанкер, по сути, это та же гидроизоляция. Они эту же гидроизоляцию, которую использовали для хамамов и фундаментов, заполняли полости. И вот вчера мы, когда были в Отераре,
была старая деревянная перекладина в том месте, где они только начали копать. Ну, может, бюджета ждут, не знаю. Но каким образом они в кирпиче и в самане могли настолько прочно закрепить древесину? Известь, песок, глина, зола и органика. Но уже без добавления угля, если в отличие от гидроизоляции. Конкретно этот химанкер через 20 минут уже имеет, его первичное схватывание происходит через 20 минут, полное отверждение через 90 минут, минимальный показательный отрыв 800 килограмм. Если у вас есть хороший бетон с высокой маркой прочности, до 1,5 тонн. Устойчив к кислотам, щелочам, не воспламеняется. И помимо всего прочего, куда его предлагать? Это поручни, перила, кондиционеры, освещение, камеры видеонаблюдения, ворота. То есть на самом деле даже сантехнические приборы. На последнем слете к нам пришли сантехники и говорят, ну, плитка большая, сейчас форматы пошли, знаете, 2,80 м на 3,20 бывает одна плитка. Они не могут установить просто смеситель. Почему? Потому что там чуть-чуть пустошовочка. И он не будет держаться. Мы им дали решение в виде химанкера. И, в принципе, ребята тоже хвалят. Почему? Потому что представьте сантехнику снимать плитку, которая хотя бы до 120 на 60, а потом ее сверху обратно клеить, потому что он смеситель не может повесить. Ну и давайте поговорим о новинках 2026 года. Здесь на слайде вы видите некий баллон и некий картридж. И сразу вопрос в зал. Какие бы новинки, исходя из того, что вы видите на экране, вы бы хотели видеть в 2026 году? Герметики пена, утеплитель, еще что? Химический анкер же был. Ну, давайте продолжим тогда. Но здесь мы чуть-чуть с другой стороны зайдем. Это уже будет крепеж в контексте истории мира. На картинке слева вы видите первый клей, известный человечеству. Справа вы видите наиболее сохранившаяся керамика, которая была склеена до того, как она разбилась, еще раз. То есть там есть следы клея на ней, в швах. Но вернемся к картинке слева. Как вы думаете, кто придумал первый клей? Этот клей производился путем перетирания бересты с золой. И это было за 130 тысяч лет до первого известного клея у человека. Человек подобный клей начал добывать только через 130 тысяч лет. А справа осколки керамики – это уже керамика, которую клеил человек. И именно таким клеем. И такой момент. Как вы думаете, первый клей герметик какой был? Смола хвойных деревьев. И есть еще второй вариант – это деготь. То есть это очень давно нам известно, в том плане, что даже смола хвойных деревьев, она действительно же стойкая к влаге. Допустим, янтарь, что такое? Ну, это такой довольно, еще в эпоху динозавров, да, он начал образовываться. Но в эпоху динозавров росли только хвойные деревья. Поэтому он не до нас и дожил, этот янтарь. Первая новинка, которая будет введена в первом квартале 2026 года, это монтажный клей 1000 Fix. Это универсальный акриловый клей. В принципе, подходит и для приклеивания гибкого мрамора и бамбуковых панелей. На водной основе он их не повредит, не разъест. Чем отличается от Decor Express, сразу скажу, 125 килограмм на метр квадратный. В целом, даже используя тот и тот клей одновременно, и Decor Express и 1000 Fix, вы какой-то большой разницы не заметите, в принципе. Следующая новинка, этикетка пока не готова, она согласовывается. Это Classic Fix 2.0. Это будет третий квартал 2026 года, но сразу уточню, единственная доподлинно известная нам характеристика – это то, что он будет работать от минус 20 градусов. В данный момент, да, у нас есть heavy duty, но мы видим, что на рынке именно запрос в каучуковых клеях, он идет на прозрачности. Heavy duty у нас, к сожалению, такой чуть-чуть бежевый. Ну и ценообразование этих клеев. За 100% был взят Classic Fix. Вы видите, что Classic Fix 2.0, да, будет дороже, но при этом будет и решение в виде 1000 Fix, которое будет значительно дешевле всех остальных клеев.
Потому что сейчас такой момент, когда вот мраморные панели, бамбуковые панели, они в моде. Перейдем дальше. Новый Fix 2. Этикетка тоже только согласовывается, но как вы думаете, какой он будет? У Fix 2 GT был, скажем так, была папа и мама. Были. Папа Gallop Fix быстро сох, но был жиденький в начале. И Vector MS-1000, он дольше сох, но схватывал как Fix 2 GT. То есть Fix 2 GT это совмещенный вариант. Но Fix 2 Fix Up, он будет дешевле Fix 2 GT. То есть ценообразование у него довольно интересное получится. И будет подходить тоже под панели, гибкий мрамор, бамбуковый. Но в целом, если человек не сильно торопится, то можно использовать со всеми другими материалами, кроме тефлона, полиэтилена и полипропилена, которые невозможно приклеить. Сохнет он до 12 часов, но нагрузку можно давать как Fix 2 GT через 30 минут. Перейдем дальше. Из чего делают полиуретан? Как вы думаете? Ну, давайте сразу. Это растительные масла и природный газ. Мы же знаем, что природный газ можно сжижать. Из сжиженного природного газа можно дальше получить. Что мы можем из него получить? Мы можем получить полиолоизоцианаты. Каким образом? Из нефти путем переработки получают бензол. При реакции с фосгеном мы получаем изоцианат, так называемый MDI. Мы еще знаем, на баллоне пишем, на титане везде написано, что он не испаряет из своего состава MDI. А есть еще полиолы. Полиолы получаются из природного газа, его сначала окисляют, потом процесс полимеризации происходит, и уже получается полиолы. Полиолы вместе с изоцианатом и дают тот самый полиуретан. То есть это уже такая химия. Но перейдем дальше. А где разведаны самые большие запасы нефти в Казахстане? Тенгиз еще. Карашаган еще. Третий. Ну, Андрей вот подсказывает. Карачаганак. Карачаганак. Новинка следующего года – это Ультрафаст 50. Трубочные. Есть такой момент. Мы заметили, да, что Ультрафаст 70, даже Титан 65-ку потихонечку так с рынка уводит. Почему? Потому что нету аналогов. Но мы очень давно ничего не делали с линейкой трубочных пен. Бытовых еще, как говорят. Ультрафаст 50, чем будет хорош? Он так же, как и Ультрафаст 70, теми же свойствами важными будет обладать. Через 20 минут время обработки, то есть мы можем срезать пену, и через 1,5 часа время полной полимеризации. То есть мы уже дверь или окном можем открывать, закрывать, то есть уже эксплуатацию шва производить. Ценообразование, она будет чуть-чуть дешевле 65-ки уни. И сразу следующий момент. Плесень в контексте истории Казахстана. Как думаете, как боролись с плесенью здесь, в Туркестане, в Сауране, в Отраре? Вы же обратили внимание, все жилые постройки саманные. А саман чего боится? Воды. Почему? Разрушает, правильно? Но если он даже воду выдержит, что на нем потом образуется? Плесень. А плесень что может вызвать, если рядом с ней долго жить? Болезни, в том числе заболевания легких, туберкулез, а в то время это смертный приговор. Как вы думаете, как в то время боролись с плесенью? И известь, смотрите, есть момент. Если мы говорим про Сауран и Отрар, это известь. Но что тогда применяли в Туркестане? Не, ну уксус. Это надо было к монахам в монастырь в Европу ехать, и вино такое 400-летнее прям привези. Еще варианты. Хымыз. Обмазка стен хмызом. И еще момент. Как назывался дом, пораженный плесенью? По-казахски. Да, сейчас это забытое выражение. Какой сыр есть знаменитый казахский? Курт. И многие даже не подозревают, что этот сыр относится к твердым сортам сыров, что он с белой благородной плесенью, которую мы не видим, потому что он белый. И он очень сильно похож на твердые сорта европейских сыров, типа пармезана. Я вам больше скажу, если хорт на мелкой терке натереть, можно спокойно в пасту добавлять. Но это как заплесневевший дом, по сути, потому что понимали, как люди того времени на самом деле понимали, за счет чего хорт так долго живет и почему он таким вкусом обладает. Но сейчас
уже сейчас, в этом году, прямо сейчас у нас появилась новинка. Это Titan Professional Stop Plessy. Нейтральный силикон. Как санитарный нейтральный силикон. Чем он отличается от обычного санитарного? Ну, во-первых, так же, как и у Turbo UPG, у него есть гарантия 10 лет без плесени и грибка. Второй момент, он нейтральный. Почему нам нужен нейтральный санитарный силикон, как думаете? Дам подсказку. Самые популярные ванны из чего сделаны? Из акрила. На акрил можно наносить уксусные герметики? Нельзя. Просто об этом пока что никто не знает. Но уже запрос в магазинах на то, чтобы дали герметик без запаха, он уже есть. Но уже активно и другие компании внедряют мысль, что действительно с акриловыми ваннами нельзя использовать кислотные герметики. У него так же, как и у Turbo UPG, напомню, гарантия 10 лет. В чем отличие от Turbo UPG? Да, Turbo UPG кислотный, но Turbo UPG через 2 часа вы можете уже принимать душ. Здесь хотя бы часов 12 надо выждать. Его ценообразование, он будет дешевле, чем Turbo UPG. Ну и в сегодняшней презентации мы пришли к тому, что сегодняшний мастер, профессионал здесь, в Казахстане, он работает с нашим брендом Titan Professional. Наши последние слеты мастеров показали действительно, что сейчас вот все, наверное, смотрят Инстаграм, много блогеров достаточно. Многие там какой-то другой бренд рекламируют. Но когда мы на объект приходим, у каждого второго Fix2GT коробками стоит. Ну, на этом, пожалуй, все. Спасибо за внимание.